Я рассказываю сейчас о двух братьев. Да, пап, хватит Кирюша и назвать, Паша. Разбирают они аккум. Они тестируют ее на тест-драйв. Они главные брокеры в Ютубе. Они ее тюнингуют. Так, что они тюнингуют? Папа. Это вот АК. Тюнинг двигатель 2 литра турбовый. Что я вам еще могу сказать? Разукрашено художником Кирюшей. Вот, видите, резина. Резина путная, хорошая.